Екатерина и Алексей сидели на кухне и пили чай. У них это была давно сложившаяся традиция. Когда-то они делали то же самое сначала в общежитии, потом в квартире родителей Алексея, а потом на съемной квартире. А теперь уже на протяжении почти 15 лет в своей собственной квартире. И все-таки это прекрасная традиция – каждый вечер пить чай вместе, с улыбкой сказала Екатерина Алексею. Мне кажется, что я просыпаюсь утром, уже жду не дождусь вечера, чтобы вот так посидеть рядом с тобой, поболтать, посплетничать. Да, в последние годы ты и с подругами стала реже встречаться, подметил супруг. Ты стал моей лучшей подругой. Такое чувство, что и подруг у меня не осталось. Одна уехала, другая обиделась на какую-то глупость, третья вечно занята. Один ты у меня и остался. Только с тобой могу поделиться наболевшим. «И что же у тебя наболело?» С беспокойством в голосе спросил Алексей. «За Никиту переживаю. Что-то мне не нравится его успеваемость. Скоро школу заканчивать. А он совсем забросил уроки. Несерьезно все как-то, Лёш. Может быть, ты еще раз с ним поговоришь?» Никите, сыну Екатерины и Алексея, было почти 17 лет, и в следующем году ему предстояло закончить школу и поступать в институт. Но Никита, который всегда отличался острым умом, прекрасной памятью и сильным желанием учиться, вдруг стал скатываться по всем предметам и приносить домой двойки. Причем делал он это без особого расстройства, как будто это было само собой разумеющимся фактом. «Я же говорил с ним около месяца назад», — сказал Алексей, вспоминая тот непростой разговор с сыном. «Неужели все по новой?» Екатерина пожала плечами. Он совсем от рук отбился, стал отстраненным, замкнутым. У него уже должен переходный возраст заканчиваться, а мне кажется, что все как будто бы только начинается. Сложности какие-то бесконечные. Никита появился у Екатерины и Алексея, когда им обоим было уже за 30. Они были женаты больше 5 лет, но почему-то никак не могли завести малыша. Сначала обоим было не до этого. Они работали для того, чтобы переехать из общежития в квартиру. Потом, добившись перевода по службе в город, где проживали родители Алексея, они старательно работали для того, чтобы получить свою отдельную квартиру. И только тогда, в жилищной суете, связанной с планированием переезда и строительством дома, в котором должна была появиться их отдельная квартира, Екатерина вдруг поняла, что ждет ребенка. Поначалу женщина испугалась. Ей было 32 года, а она как будто не была готова к тому, чтобы стать матерью. Несколько недель женщина молчала, боясь сказать мужу правду, как будто эта правда могла разрушить их замечательный брак и вроде бы налаженную жизнь. Но Екатерина не успела ничего сказать Алексею, потому что о беременности невестки догадалась свекровь. Хитрая и догадливая, любящая посплетничать и пообсуждать соседей и коллег, Ирина Игоревна сразу заметила перемены в поведении своей невестки. Да и сложно было в двухкомнатной квартире со смежными комнатами хоть как-то скрыться от вечного контроля, привыкшей все держать на карандаше Ирины Игоревны. Не зря женщина почти 30 лет проработала директором школы. Она была просто обязана замечать любые перемены, происходящие в заведении, которым она управляла. А после выхода на пенсию женщина превратила в такое заведение свою квартиру, где под ее неуклонным надзором проживали все остальные члены семьи. «Что-то ты, Катенька, бледненькая какая-то в последнее время», сказала как-то за завтраком Ирина Игоревна. Екатерина испуганно посмотрела на свекровь, но та лишь широко улыбалась и вместо сарказма погладила женщину по голове. «Ты ничего не хочешь сказать?» «Что вы имеете в виду?» спросила Екатерина, чувствуя, как от волнения ее замутило, что было еще одним явным признаком беременности. «Что ты бледная, ешь утром мало, а вечером, напротив, много. У тебя распухли ноги, несмотря на то, что летней жары сейчас давно уже нет». «Говорите прямо, Ирина Игоревна. К чему вы клоните?» Свекровь присела рядом и ласково взяла руку Екатерины в свою. «К тому, что ты скоро сделаешь нас с Евгением Анатольевичем бабушкой и дедом. Конечно, внуки у нас уже есть, но дети Лёши – это отдельная и самая приятная для нас тема». Екатерина слабо улыбнулась. Она переживала по поводу того, что родители Алексея будут возражать против появления на их небольшой территории еще одного члена семьи.
Все-таки до заселения в их отдельную квартиру оставалось еще больше года, а по подсчетам Екатерины ребенок должен был появиться на несколько месяцев раньше. Но родители Алексея, как и сам Алексей, были безумно рады тому, что у них родится внук. «Внуков мы видим редко, а так хоть мы Лёшкиному ребёночку порадуемся», часто говорила Ирина Игоревна и ласково смотрела на невестку. «Вот видишь, а ты переживала», — говорил позже Алексей своей жене. Они уже лежали в постели, и муж нежно поглаживал выступающий животик своей супруги. «Мои родители только рады будут ляльке. Мать и помогает тебе будет, всяко легче будет». В апреле Екатерина родила долгожданного сына. Роды были тяжелыми, и женщина раз и навсегда дала себе слово больше не ввязываться в сомнительную авантюру под названием деторождение. Из роддома ее встречал Алексей в сопровождении своих счастливых родителей. Екатерина была рада тому, что с ребенком ей помогает свекровь. Но уже к концу 2-го месяца женщина была готова собрать вещи и поехать с ребенком на вокзал. «Твоя мама просто не дает мне покоя», – жаловалась Екатерина Алексею, когда тот возвращался домой с работы. «Я все всегда делаю неправильно, а она постоянно указывает мне, что и как я должна делать». «Она делится с тобой опытом», – пытался объяснить не очень деликатное поведение своей матери Алексей. Он уставал на работе, а возвращаясь домой, был вынужден выслушивать жалобы сразу обеих женщин. Сначала жены на мать, а потом матери на жену, и все это под крики младенца. «Она не делится опытом, а нагло вторгается в мое личное пространство. Я мать Никиты, а не она. А Ирина Игоревна ведет себя так, как будто я не пришей кобыле хвост. Грубо, Лёша, но зато точно». Алексей вздыхал и мечтал о том дне, когда они наконец переберутся в свою отдельную квартиру. Мучения молодой семьи закончились только через год, потому что дом сделали с задержкой, которая стоила главе семейства нескольких седых волос, появившихся на голове из-за переживаний, связанных с конфликтом между женой и матерью. «Наконец-то!» – радостно кричала Екатерина, бегая из комнаты в комнату уже по своей собственной квартире. «Мы свободны! Начинается новая жизнь!» Маленький Никита уже делал свои первые шаги. Что-то болтал на своем детском языке, и все казалось таким простым и понятным. А с тех пор вечерние чаепития стали регулярными, несмотря на приходы гостей и родственников. Среди них, разумеется, была и Ирина Игоревна, любившая наведаться к супругам без предупреждения, с контрольной проверкой. Но Екатерина уже не воспринимала ее приходы так остро, как тогда, когда была вынуждена жить со свекровью на одной территории. Никита рос, он был вполне послушным мальчиком, поэтому никаких проблем с его воспитанием у родителей не возникало. Сложности начались позже, уже после начала переходного возраста у мальчика. Его будто бы подменили. И если до этого со стороны Ирины, педагога и руководителя с огромным стажем, над мальчиком был хоть какой-то профессиональный контроль, то после смерти матери Алексея Никита совсем распустился. Позже оказалось, что мальчик очень тяжело переносит любые разочарования, связанные с отношениями с противоположным полом. Если Никите нравилась какая-то девочка, которая не отвечала ему взаимностью, у парня начиналась паника по поводу того, что с ним что-то не так. Первым обо всем догадался отец, нашедший в столе сына дневник с записями. Ничего криминального или страшного в нем написано не было, но из записей было однозначно понятно, что сын совершенно не умеет принимать отказы и контролировать свои эмоции. Никите о найденном дневнике Алексей не сказал, но поделился своими выводами с женой. «Лёша, ему всего 13!» Ахнула мать, которая никак не могла поверить в то, что в таком возрасте можно было испытывать какие-то серьезные чувства. «И что, Катя, ему не всего 13, а уже 13, почти 14. Вспомни Ромео и Джульетту». «Лёша, не самый лучший пример ты приводишь». Какая любовь, какие чувства, ему надо учиться, а не плакать в подушку из-за девчонок». Пусть лучше плачет в подушку из-за девчонок, чем болтается непонятно где и с кем. Екатерина ничего не ответила, но после этого разговора стала внимательно наблюдать за Никитой. То он был счастливым и воодушевленным, то вдруг становился замкнутым и молчаливым.
В такие вечера он сидел в своей комнате, и изредка заглядывавшие к нему родители замечали, что их сын что-то пишет в своем дневнике, о котором, как он предполагал, родители даже не догадываются. Все неудачи в любви Никита переносил с большим трудом. Возможно, воспитание Ирины Игоревны наложило свой отпечаток на поведение мальчика и его восприятие отказов. Бабушка была убеждена в том, что ее внук самый лучший, и если кто-то говорит ему «нет» или воспринимает несерьезно, то это означало проблему с тем, что он не самый лучший. И это больно ранило самолюбие молодого человека, привыкшего считать себя самым-самым. В институте все продолжилось. Никита был счастлив и отлично учился, пока не влюбился. А влюблялся он, как правило, в уже занятых девушек или тех, которым он сам был неинтересен. Как будто специально он выбирал себе именно тех представительниц слабого пола, которые обязательно выберут другого, а Никиту будут воспринимать исключительно в виде друга. Никита молчал, ничего не говоря родителям о своих переживаниях. Но этого и не надо было, потому что те, которые отлично знали своего сына, догадывались о его переживаниях. «И ведь все завязано исключительно на чувствах», — говорил Алексей Екатерине. «Нашего сына не интересует наука или техника, да и учится он без особого энтузиазма. Сил двигаться вперед ему дает только любовь, а если она безответна, то все пропало. Пока в нашем сыне есть запал, он готов горы свернуть, а как только все проходит, он тает, как снег в жаркий день». «Лёш, ну что же делать?» «Ждать, Катенька, только ждать. Он обязательно встретит свою настоящую любовь, только надо ждать и не вмешиваться». Но однажды вмешаться пришлось, потому что девушка, которую счастливый Никита привел в дом родителей и представил как свою возлюбленную, оказалась замужней. Екатерина узнала об этом случайно, встретив примерно через неделю после знакомства эту самую молодую даму в компании с ее мужем. И не было никаких сомнений в том, что девушка была не свободна, а более того, замужем официально. «Лёша, и что делать? Девчонка просто дурит голову нашему сыну». Сказать ему правду, иначе это может плохо закончиться. Никита страдал, расставшись со своей возлюбленной. Он несколько дней лежал в своей комнате, глядя в потолок, и не разговаривал с родителями и почти не ел. Но счастье все же нашло своего героя. Приехавшая в гости к Екатерине подруга из ее родного городка привезла с собой свою незамужнюю и очень красивую скромную девушку. Настя сразу понравилась Никите, и была заметна симпатия обоих молодых людей в отношении друг друга. Екатерина едва заметно улыбнулась мужу, а Алексей улыбнулся в ответ. Дело было сделано, и Никита наконец встретил свою будущую жену. «Я не хочу повторять свои ошибки, и дети должны жить отдельно», — сразу сказала мужу Екатерина. «Я как вспомню нашу жизнь у Ирины Игоревны, мне дурно становится. Лёше нам надо переезжать, а Никите и Насте оставить нашу квартиру. Пусть самостоятельно строят свою семью и свое будущее». А через несколько лет они поженились. Было принято решение о покупке небольшого дома в деревне. На самом деле Екатерина и Алексей давно мечтали уединиться где-нибудь в деревне. Екатерина всегда мечтала о своем собственном огороде, но пока Никита рос, к сожалению, она не могла этого сделать. Сейчас все изменилось, и они стали более свободными, а это значит, что они могли спокойно переехать жить в деревню. Алексей очень долго искал дом, который бы им подошел. Выбор пал на небольшой домик в очень глухой деревне. Там почти уже никто не жил, однако это очень привлекло людей. Екатерина, уставшая от городской суеты, всегда мечтала жить в тихом уголке России. Наконец-таки ее мечта осуществилась. Они купили этот дом и в скором времени туда переехали. В основном большая часть этой деревни были дачники, которые приезжали только на лето. Даже их соседка Валя была дачницей и приезжала только на летний период. Зимой ее здесь не было. Екатерина до сих пор помнит этот день, как они впервые приехали в свой собственный дом. Тогда, взглянув на него, она тяжело вздохнула, потому что понимала, каких трудов стоит все, чтобы привести этот дом к нормальному виду. Нет, он не был плохим, просто требовал небольшого косметического ремонта. Поначалу Екатерине казалось, что все это очень сложно. Но однако они с мужем быстро вошли во вкус, и ремонт стал приносить всем удовольствие.
Екатерина была уже на пенсии, а вот Алексей дорабатывал последние годы. Он каждый день ездил на работу на своей машине. Разве Катя могла когда-то подумать, что ей будет приносить такое удовольствие утренняя прополка огурцов? Действительно, полоть грядки было хорошо только с самого утра, пока солнце не стало ярко светить. Да и к тому же утром комаров немного поменьше, чем вечером. Время шло очень быстро. Уже прошел год, как они тут живут. Они зимовали в своем доме, и вот наступила весна. Весну Катя очень любила. Появлялось сразу столько дел, что скучать было некогда. Сегодня, когда Алексей был на работе, Екатерине привезли теплицу. Она была так рада своей покупке, что ей хотелось немедленно поделиться с кем-то этой новостью. Поэтому через полчаса Екатерина уже сидела у своей соседки и рассказывала о том, что будет расти в её теплице. На самом деле, эта соседка её подговорила купить, так как считала, что в огороде у каждого должна стоять теплица. Теперь Екатерина была очень счастлива. И разве она могла подумать, что будет радоваться такой покупке? Раньше ей было даже трудно думать об этом. Ближе к вечеру приехал Алексей. Он припарковал машину и направился в дом. Однако его взгляд привлекла новенькая теплица, которая стояла скромно в уголке. Мужчина зашел домой и увидел Екатерину, которая смотрела телевизор. «Я так понимаю, на выходных теплицу будем ставить? Ты хоть представляешь, какие овощи у меня будут расти?» «Даже страшно представить, однако, что бы там ни росло, главное, чтобы ты была счастлива. Сегодня к Никите заезжал, и мне показалось, что у него со своей Настей какие-то разногласия. Что ты имеешь в виду?» «Ну, не знаю, мне показалось, что они друг на друга из-за чего-то дуются. Я их на выходные к нам пригласил, так у них сразу 1000 проблем и столько дел, что они не могут приехать. Странно, ведь они раньше никогда не ругались. Так и я о том же. Нужно как-то их пригласить к нам. У нас тут воздух свежий, найдется куча причин, чтобы помириться. Да и тем более устанавливать теплицу один, наверное, не сможешь. Нужно, чтобы Никита помогал». «Да что там ставить, справлюсь, конечно. И вообще я считаю, что он должен сам понимать, что мы уже не молодые и нам нужно помогать, поэтому давай немного помолчим, авось надумает сам приехать». «Как это помолчим?» «Да вот так, не звони ему, не пиши, пускай сам звонит, а то привык, что родители сами о себе напоминают». «Я попробую, но, конечно, ничего обещать не буду». Но женщина прекрасно понимала, что действительно ему нужно о себе напоминать. Он-то всего за год раза 2 приезжал. Нет у него такого понятия, что родители не молодеют. На следующий день Алексей установил теплицу. Екатерина сидела на лавке и не могла нарадоваться тому, что теперь она может выращивать свои собственные помидоры. Конечно, она в этом еще ничего не смыслила, так как всю жизнь была городской. Но, слава богу, сейчас есть интернет, который научит ее всему. Ну и к тому же у нее по соседству живет не просто соседка, а настоящий кладезь знаний по огородному делу. Если ей было что-то непонятно, то она точно знала, где сможет получить ответ. Тут даже не нужно было в гости ходить, достаточно было крикнуть погромче, и соседка тут как тут появлялась на своем крыльце. Екатерине даже казалось, что той нравится, когда у нее спрашивают про огород. Она сразу вся хорохорится и делает умное лицо. Валя была примерно одного возраста с Екатериной, поэтому им постоянно было о чем поговорить. У той тоже были взрослые дети, которые жили очень далеко и приезжали крайне редко. Жизнь в деревне Екатерине и Алексею очень нравилась. Они, можно сказать, начали дышать полной грудью, и прошлая жизнь оказалась скучной и неинтересной. Другое дело сейчас. Можно сказать, что у них нет ни минутки свободного времени, а главное, это их устраивает. Однажды, когда ночью Екатерина вышла на улицу, чтобы закрыть свою теплицу, она обратила внимание, что под крыльцом кто-то стучит. Это был такой непонятный стук, который сразу же напугал женщину. Она вернулась к своему мужу и рассказала о том, что под крыльцом кто-то стучит. Не говори глупости, кто-то может стучать. Наверное, мышка забралась. Честно, я даже не знаю, но мне кажется, что это вовсе не мышь. Тогда Алексей не придал этому значения. Вплоть до тех пор, пока сам не обратил на это внимания. Мужчина решил разобрать крыльцо, чтобы точно убедиться, что там обычная мышь и бояться вовсе нечего.
Было странно, но днем никто не стучал, поэтому мужчина постоянно откладывал это дело. Но потом, как только наступала ночь, из-под крылечка действительно доносились странные звуки, в том числе стук и какой-то скрежет. В один прекрасный момент Алексей все же решил разобрать крыльцо. Вооружившись гвоздодёром и молотком, он отправился к крыльцу, но стоило снять только несколько досок, как он ужаснулся. Под крыльцом сидел маленький волчонок, который был крепко зажат двумя бревнами. Он был уже обессилен, поэтому все, на что ему хватало, так это изредка постукивать лапкой по бревнышку. Странно, но стук появился не так давно, а было такое ощущение, что сидел он тут очень долго. «Катя, иди сюда скорее!» Через несколько минут Екатерина стояла около Алексея и смотрела на маленького волчонка. Он тоже смотрел на них глазами, в которых был ужас и страх. «Нужно его как-то отсюда достать. Посмотри, он совсем слабенький». Началась спасательная операция. Алексей наконец-таки достал волчонка и завернул его в плед, а потом передал своей жене. Женщина отнесла его в дом и решила покормить. Она налила ему молочка в миску. Сначала тот не понимал, как это пить, но через несколько минут приноровился и быстро лакал угощение. Алексей забил обратно крыльцо и обратно вошел в дом. Он внимательно смотрел на то, как его супруга кормит молоком маленького волчонка. Он действительно был очень слабым, это сразу бросалось в глаза. «Лёш, что мы теперь с ним делать-то будем?» «Ну, не знаю, наверное, надо покормить и, наверное, в лес отпустить. Это все же хищник, и ему нужна свобода». «Лёш, смотри, какой он маленький, какой ему лес, а вдруг что случится?» «Я так и знал. Хочешь, пускай пока у нас поживет, но только кормить его будешь ты. Я так и знал, что все этим закончится». «Но, Лёш, мне действительно его жалко». Он еще раз посмотрел на свою жену. Она с таким трепетом относится к маленькому волчонку. И Лёша больше ничего не сказала, просто ушел спать. Потом к нему пришла супруга. Она была счастливая и довольная, сообщила о том, что завтра приедет Никита с Настей в гости. «Ты только представь, как дети обрадуются тому, что у нас живет маленький волчонок». Даже представить сложно. Как я по ним скучаю, давно не приезжали. Лишь бы у них там все было хорошо. Однако на следующий день они не смогли приехать, и потом еще не могли приехать целую неделю. Все это время маленький волк жил в этой семье. Он кушал мясо и пил молоко. Можно сказать, что он даже подрос с тех пор, как они его нашли. Так, одним весенним вечером Алексей и Екатерина сидели за столом. Они, как всегда, пили чай, а рядом со столом спал волк. В дом кто-то постучал. «Интересно, кого это к нам принесло вечером?» Задумчиво сказал Алексей и открыл дверь. На пороге стояли Настя и Никита. «Привет, родители. Вот мы и приехали». «Явились, не запылились. Вы обещали еще неделю назад здесь появиться». «Ну, пап, ну извини, так получилось». «Давайте скорее за стол, я вам чай налью», — улыбаясь, сказала Екатерина. Они сидели за столом и весело общались. Екатерина даже не заметила, что между молодыми есть какая-то недосказанность, о которой говорил Алексей. «Сынок, мне тут папа шепнул, что у вас с Настей какие-то неприятности. Он заметил это, когда у вас был». «Ну, женщина, ничего ей нельзя сказать, обязательно все расскажет, никаких тайн нельзя доверить». «Ну что ты ругаешься, дай мне с сыном пообщаться». «Да, мам, действительно, мы некоторое время с Настей не могли найти общий язык». Никита внимательно посмотрел на свою супругу. «Ну вот с недавнего времени все выяснилось. Если вы уже стали об этом говорить, то мне нужно признаться». «Сынок, ты говоришь какими-то загадками». Я был полным дураком, подозревал Настю в чем то но, конечно, и она тоже виновата. Она ходила вся бледная и мне ничего не говорила. Я думал, у нее появился кто-то, а она просто беременна и не знала, как мне это сказать». «Беременна?» – улыбнулась Екатерина. В этот момент Настя вся покраснела. Ей было так стыдно, что она не может об этом рассказать, и все делает Никита. «Радость-то какая! Как же мы рады за вас!» Замахала руками и пыталась смахнуть слезы Екатерина. «Ну вот теперь мы во всем признались, а у вас что нового?» Спросил Никита. «А у нас вот волк живет». «Волк?» – удивилась Настя. «Да, самый настоящий волк.
Не знаю, как он к нам под крыльцо залез и жить мешал, но недавно нам пришлось его оттуда достать. Кстати, раз вы все тут, то предлагают нести его в лес. Пусть бежит к своим. Это, конечно, очень жалко, но нужно это как-то сделать. Тяжело вздохнула Екатерина. Екатерина взяла волчонка и посадила в корзину, закрыв его полотенцем. Они быстро собрались и пошли в сторону леса. Давно такого не было, чтобы они всей семьей делали какое-то общее дело. Катя даже ощущала, что сейчас они намного ближе друг к другу, чем раньше. Женщину переполняли эмоции, она не могла поверить, что в скором времени станет бабушкой. Пока они шли в лес, она то и дело, что оглядывалась на своего супруга. Он немного постарел, однако она не перестала его любить. Катя задумалась, что когда-то, будучи еще маленькой девочкой, она мечтала встретить свою любовь, с которой проживет всю свою жизнь. Страшно в этом признаться, но жизнь почти прошла, и она ее провела с самым лучшим мужчиной на земле, со своим мужем. Они подошли к лесу и открыли корзинку, давая возможность вылезти наружу волку. Волчонок очень осторожно поставил свои лапки на траву, а потом внимательно посмотрел на людей, которые его принесли, и быстро убежал в густую чащу леса. Они стояли как вкопанные, смотря за тем, как он убегал вдаль. «Спасибо тебе, волчонок, что дал такую возможность прогуляться всей семьей», сказала Екатерина и обняла Настю с Никитой. «Мам, прости, что мы так редко к вам приезжаем. Обещаю, что с этого дня мы будем приезжать к вам почаще». «Ну, будем считать, что я вам поверила», улыбнулась Катя.